Найкраще не вибір, це коли Ісуса запросила своє серце. Не і язык, нефридай тут наш язык, і кожен на коліна побежала чекає.

Ma wróć chcesz po czas Stój po ogarnij mnie czas czas czas

Дати світ не Боже, і багатство всій землі, що для нас на Голоскому Христі. Ісус, твої сильніше понад Це, Ісус, я скрізь перед Твоїм святим лицем. Небалі всі гріхи, Ісус, понад тобі, славу неба залишив, гори ани святим, і прийшов цей вічний світ, щоби нас, людей, спасти, не мовчатимути.

Душа зникне найсильніший, біль. ти один я вірю і знаю, то поможеш все пройти. У присутності твої, завжди легко так мені Ісус. Алілой, алілуя. Він понад усе і Його обмиваючи, і наші гріхи ми проспівали, ми подякували Богу. І знаєте, на цей новий рік не тільки, я я переконаний і ви, їх друзі, знайомих, поздоровляли з 2026 роком. І всякого, кому я писав поздоровлення, і все, я писав про те, що. Що Хай Бог власнович, щоб 2026 рік Він був мирний, Він був щасливий для нас, він був для нас радісним, от такі слова. От, і, і казалось би, вже 26 рік, вже четвертий рік да, закінчиться, і, і це лихоріття воно розгулює по, по нашій країні. І знову і знову читаєш новини, що там десь по Одесі. Лобаша, як не вміняє, да? що десь в Ніколаєві, і тут у нас по Київській області, в Києві, ці вибухи, і знову знову така, казалось би, люди, заспокойтеся вже, це зло, не це. Як ви не нагрібайте на себе це прокляття, бо це є прокляття, бо люди клянуть за те, що вони пере, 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 переживають таке І я розумію, що наша обначає, я сказав би не то, що наше право, а наші обов'язок да? молити і просити у, е, Бога за мир і спокій нашій країні. І е, як за правило, е, з цією роботою добре хорошо справлявся Володя да? о, але він зараз там е, в Німеччині. Е, якщо на тебе буде воля Божа, то він вже на слідщий раз. Буде разом з нами. От, але я хотів би попросити е, нашого діакона, брата Юру Семененка, щоб він нас повів цій молитві. Да? Він е, поділиться те, що в нього на серці відносно цієї ситуації, яку переживає наша країна, і запропонує, що він нам запропонує. Да? Ми Здраво. Я запрошу тебя, брат Юрьевич, пожалуйста, ласка, хай Бог тебе благословить, да, повесить нас молитві за да? Україну. Приветствую вас, дорогая церковь. Слава Господу нашему Иисусу Христу, что мы имеем дыхание в наших ноздрях, что мы имеем светлый разум. Не все имеют светлый разум. Слава, что мы тут на этом месте. Слава, что мы духом Духом хотим соединиться с нашим Творцом. Действительно, времена тяжелые, да и вся жизнь на Земле всегда тяжелая, но мы попали именно в этот период, когда-то, помню, говорили старшее поколение, когда жили в Советском Союзе, ой, как плохо мы живем. Я не знаю, когда можно жить хорошо на этой Земле, даже если когда хорошо, то тебе обязательно дьявол что-то подкинет такое, что ты мучился. Чтобы где был унылый дух? А унылый дух, мы знаем, что он сушит кости. И вся наша жизнь проходит унылой. Действительно, наша страна сейчас кровоточит. В нашей стране льется кровь. И она льется, ну, рекой льется. Многие умирают. Вы знаете, все, кто идут на войну, вы думаете, они думают, что они не вернутся? Они думают, что не вернутся героями. Я тоже когда-то 19 лет уходил на войну, и я не думал, что я погибну, я верил, что я вернусь домой живым. Но не всегда получается так. Не всегда получается. Знаете, не только такая беда у нас в стране. Во многих странах идут тайные войны, явные. Много бандитизма процветает. Мне друзья рассказывали, что были где-то какой-то африканской стране, там даже нет президента, туда запрещено ехать. Вот забыл я это место, может, вспомню. И они туда платили деньги, чтобы их нелегально привезли под охраной, чтобы посмотреть в лица этим людям. Ну, мы же знаем, что глаза у человека зеркало души. Это ж нет, конечно, никак. Я говорю, ну и как? И они мне показывают фотографии. вы говорят, смотри, один, второй, третий. Они когда покупают машины, они отбивают стекла задние, потому что ну, типа не трусы ездить там назад, но и тоже смотреть вперед, но не такие свои понятия. 30-40 годам у них там, отбиваются руки, ноги, они набираются ума, спокойно. Но когда они начали показывать фотографии, и, знаете, лица этих людей, ну вот я в детстве видел в мультиках вот такие лица пиратов. Вот лица пиратов, вот как человек живет, у него такое лицо. Он, если человек подлый, у него и глаза, и мимика такая, вот он с хитринкой, с такой вот, и жестикуляция, и Библия даже говорит, и подмигивает, и подмаргивает. Отпечаток на лице есть. Ну, в мире такая есть пословица, что глаза у человека зеркало души. Вы знаете, мы с этим зеркалом встречаемся каждый день. Иногда он не хочется в него смотреть, потому что нужно давать совет. А давать совет, то потом больно тебе будет. Но Слово Божие говорит, не молчи. Не молчи, если ты промолчишь, его кровь будет на тебе. Если скажешь, Господь говорит, не защупай его из тебя. И понимаете, с этим надо ходить каждый день и думать об этом. Знаете, сколько вообще бывает горя и бед у людей. Я вам смотрел недавно одно такое свидетельство. Мужчина прожил всю жизнь в семье. Порядочный, работал, все, ничего. И под конец жизни ему уже под 70 лет дети, внуки. И уже в 70 лет он узнает, что это не мы. представляете? Вот как с этим жить? Даже не жить, доживать. Ты прожил всю жизнь, ты все время растил, и ты знаешь, что они твои. Знаете, сколько таких обманов, сколько таких лукавств в жизни каждого человека. Не такое а другое, еще какое-то. Сейчас вообще очень модно жить в двух-трех семьях мужчин. Ну, нет выхода. Вы знаете, и никто не думает о том, что за все за это придется дать ответ. Да, написано в Библии, да я покаюсь.